Такні автомобілі, якими ми займаємося, це англійські. всюди Land лендровер Discovery першого покоління, найстаріші, але й найвитриваліші, найдешевші в обслуговуванні, дуже надійні автомобілі з дуже великою вантажопід'ємністю, що дозволяє нам їх навіть бронювати, бо є, на жаль, багато позачких руків, які просто неможливо забронювати, бо конструкція не дозволяє це робити. Це один з найперших автомобілів, у нього по порядку номер 14 він вже давно воює, одноразово повертався, бився, ремонтувався. В цих автомобілях становлено броньоване скло, що отримує на часу створецьку зброю, яка зустрічається цей автомобіль, броньований повністю крім бокового, крім бокового складу, щоб подивитися всередину. Туди можна побачити бронепластини. Всі автомобілі позбавляються зайвої електрики, нічого не михає, нічого не блимає, не, до... не, при... не привертає уваги. Автомобілі е... оснащаються кнопками запуску двигуна, щоб не було ключів, бо, на жаль, з чотири автомобілі втратили хлопці, тому що можливості за автомобіль, так як той, якого був ключі, був в якомусь сусідньому окопі чи просто був на виїзді і автомобілі. На жаль, згоріли саме через те. Після того було прийнято рішення всі автомобілі оснащувати такою системою. Автомобілі знімаються, всі стандартні бампера ставляться наші трубні. В першу чергу це збільшує кути заїзду-виїзду знахи. Також цими бамперами можна штовхати машину, можна їхати через. дерева, в принципе, он ничего не боялся. Вчера мы делали эксперимент, что впало одну машину и другую, без проблем, никаких подряпаны, кроме на номере. Постоянная связь. И машины не только возвращаются на ремонт, но также там, если нужно передать резины, какие-то запчасти, там по месту поехать подремонтировать что-то. Ребята говорили, что у них нет, не было транспорта. И ребята бегали за, за градом, на боевое, на боевые выезды бегали пешком. Едет машина, они берут, там пять человек берут за ней. Такой замок. Так вот открыт. Пришел за спортом. Только сделанные руками. Если здесь тоже добавлен уже включатель масла. То есть если не дай какой-то пожар по электрике, что еще машина тут же обесточивается. Они это сами доделывали, да. это, не заводская конструкция. Ну, там посмотришь там как подогреется. Это там, где стояла Она, у меня... Это моя... он? Это там, где у меня, да, у меня, где у меня ФИАТ стоял, на, на стоянке. Стоянке. Вот вы можете на... видеть процесс да. Э... Да. получения автомобиля. Процесс получения автомобиля, да. Объясню, да, разбитая машина, которая стояла просто на техстанции. Ну, ФИАТ мой, который после аварийной, он стоял на техстанции. Мы приехали забирать, и парень говорит, вот я вижу о том, что это волонтерская машина, да, поэтому я так посмотрел, у меня тоже стоит машина, которую я готов отдать, там, ее в АТО. А если поможете оформить документы, там, с приоритетскими номерами, там, давайте оформлять, я ее отдам. Вот, вот на ровном месте. Да. Сделали ребята скидку там, по, вот, по парке, да, там Это там, к тому, что идет. случайно, не случайно. Все, я побежал. Филе, да, да. так да. очень да. много да. вопросов. Да. Большинство вопросов, ну, большинство дел, да, так и делается. Да? Позвонили, ну. там у вас отдают. Ой, а мы собираем с мужчином этот УАЗ, давайте мы еще с чем-то затарим, что вам нужно, флис, вайпов. Нас как-то узнавали люди, в том числе за границей диаспора украинская достаточно большая во всем мире. И неравнодушных людей, во всяком случае, мы не знаем таких. Все, с кем мы общаемся, это очень много людей диаспора. Да, наверное, много людей, которых мы не знаем, которые не помогают, но очень много людей помогают. И они сами предлагали свои услуги, сами предлагали свою помощь. А давайте мы там, а давайте мы будем помогать этому. А давайте мы машину найдем, а давайте мы подберем, а давайте ну вот так вот от, от, там. вот, вот так вот, вот с этого все и началось и сейчас уже у нас там вот, Англия Бельгия Франция у нас уже такая цепочка выстроилась да люди там работают вот, в западных компаниях вот, но не находят какое-то в крае вот время и находят так чтобы не было никаких сбоев не было никаких задержек вот. и эти машины там смотрят ездят их отбирают и завозят там уже какие-то мастера уже там техника появились которые там делают предварительный осмотр машин чтобы они были целые там на ходу чтобы не покупать какая мешки ну no. У нас є е, е, якісь постійні, скажімо, називаємо їх так, підшефні. Це там полки спецназу, розвідроти бригад, ще якісь підрозділи, яким ми там допомагаємо на постійній основі і там їх фактично дозиваємо, там, від, від шкарпеток до, до броньованих машин і безпілотників. А є е, ті, яким ми допомагаємо епізодично. Тобто У нас є таке поняття, як черга на цій машині. І вона, є, ну, вона велика, дуже, там, порядка 40 -50, зараз підрозділів, але ми її поступово там, закриваємо, як можемо. От. Е, реакція ну, звичайно позитивна завжди, ну, радіють. Ну, тому що, ну, ви зрозумієте, це не просто машина, щоб там, їздити, щось возити. Вони виконують цілком там, конкретні, дуже серйозні зазвичай задачі. Тобто це чи евакуація поранених, якщо районні мобіль, то тобто, фактично там, життя спасають. Машини під евакуацією це е, позашліховики, які можуть вивезти з поля поранених, а потім вже там, на сортування їх далі вивозять в районі мобілі. Е, машини для груп спецназу, для диверсійно-розвідувальних груп. Тобто вони приїхали швиденько зробили свою справу і швиденько їхали. Раніше вони там їздили на Уралах КАМАЗах. То есть можно сравнивать какой-то более-менее современный пикап с тяжелым колыметом, который быстро двигается, в него тяжело попасть, и ну, это намного эффективнее. Больше всего вообще мне запомнилось из того, что я видел, это очень жалели, когда ну, отводят эту тяжелую сейчас артиллерию, и они на нее смотрят чуть не со слезами. То есть они говорят, пусть она постоит, не надо ее отводить, мы не будем стрелять, пусть постоит, потому что ну, нет доверия той стороне. Мы сейчас отведем, это беззащитная территория, они заходят с помощью своих тюрьмей, вот это основное. Ну еще я видел, ну, там раз, раздолбанные русские гразы, вот, снимал их, там, с надписями, сделано там отремонтированного у правосеков там в Песках. 28-я бригада кормила меня вкусным домашним пирогом. Ну там много хорошего. Я так отдохнул. Физически нет, но морально очень. Как на Майдан сходишь, летом так и тут. съездишь, там классно. Можно эти грязные, страшные, бородатые лица становятся как у детей. Это прекрасно, это очень радует.